Хабаровске в этом году в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги» планируется отремонтировать более 33 километров улично-дорожной сети. Часть попавших в проект участков находится в районе индивидуальной застройки. Некоторые из этих улиц в частном секторе когда-то имели асфальтированное покрытие, но оно давно уже разрушено, а на других объектах асфальта не видели и вовсе. На всех улицах, которые попали в план, будет уложено новое покрытие, но и кроме того, на отдельных улицах запланирована частичная либо полная замена основания дороги, монтаж освещения, ливневок и прокладка пешеходных связей. При проведении дорожных работ в крае тестируют современные материалы, которые позволят продлить срок эксплуатации покрытия в наших сложных климатических условиях. Так, во время работ по нацпроекту «Безопасные и качественные дороги» в прошлом году на некоторых участках были опробованы щебеночно-мастичный асфальт и полимерный битум. Такие материалы использовались в Хабаровске при ремонте Березовского шоссе, улицы Ясной и на подъезде к поселку имени Горького. И их эффективность дорожники смогут оценить уже этой весной. Подробнее о планах по ремонту дорог в городе расскажет наш гость в студии Александр Прохорец, заместитель мэра Хабаровска по промышленности, транспорту, связи и работе с правоохранительными органами. Доброе утро. Доброе утро. Давайте поговорим о том, вот в каких частях города самые масштабные работы пройдут по нацпроекту «Безопасные и качественные дороги» и как эти участки вообще отбирались, по каким критериям? Да. Мы постарались не обидеть хабаровчан ни в одном районе города, поэтому постарались разделить так, чтобы каждый район города от Красноречки до, так скажем, Полярной, до Краснофлотского района, везде были работы. То есть, чтобы улицы были получше и там, и там, и там. И на пятой площадке. Из самых масштабных, ну, вот, если оценивать по сумме, я просто простой пример приведу. Вот улица Окружная, которая будет ремонтироваться, 860 метров, ее стоимость будет порядка 15 миллионов рублей, стоимость работы. А улица Узловая, с той же протяженностью, туда уйдет 50 миллионов рублей. А почему? Потому что, вот, как уже говорили, что частично на улицу Узловой фактически полностью необходимо будет менять основание дороги, то есть выемка полностью. Предыдущего основания работы с ливневой канализацией, установка освещения там, где нет. То есть все сопутствующие работы, они влекут удорожание. Поэтому так вот какой важнее. Наверное, самое важное, долгожданное, в этом году начнется ремонт улицы Тихоокеанской. Это вот, наверное, самый долгожданный. А на каком участке? Вчера состоялся, да, аукцион. Наконец-то определен победитель. Через 10 дней по правилам должен быть заключен муниципальный контракт на производство работы, значит, с наступлением температуры начнутся работы. Работы начнутся от улицы Шелеста до улицы Трехгорной. Какие работы будут проведены? Значит, мы планируем, улица Тихоокеанская будет полностью в четырехполосном движении. То есть на данный момент, чтобы понимали, то есть она и сейчас частично четырехполосная. 2 полосы туда, 2 полосы обратно. Но при этом для левого поворота, как на улице Даниловского, правая часть дороги, если ехать в сторону северной, она сужается до 1 полосы. Да. То есть мы планируем сделать, чтобы были стопроцентные 2 полосы туда, 2 полосы обратно, ну, в любом направлении, с выделенной полосой для поворотов налево. Ну, это будет хорошо, потому что действительно автомобилистам там порой непонятно, как двигаться. Вроде бы было 2 полосы, и тут же становится ужасно. Да, образуются так называемые бутылочные горлышки, которые создают пробки. Да, это планы на этот сезон, да? Это планы на 2 года. На 2 года. Да. Ну, там достаточно масштабные работы. Вообще планировалось в идеале, когда обсуждался предыдущий проект, значит, расширение Тихоокеанской до 6 полос, что, ну, было бы совсем здорово. Но при этом удорожание проекта будет как минимум в 2 раза, потому что мы с правой стороны упремся, так сказать, в теплотрассу, которую необходимо будет переносить в линии связи, ну, 3 километра. Сетей переносить — это очень дорогое удовольствие. А в этом году что удастся уже сделать? Вот именно на Тихоокеанской. Мы полностью освободим, то есть расширение Тихоокеанской возможно только в правую сторону. Ну, если мы смотрим, едем в северный микрорайон, с левой стороны нас ограничивают полностью трамвайные пути, туда никак не уйдешь. Поэтому будем в правую сторону. Это снос деревьев, там, где полоса отвода. Там обрыв вроде, нет? Да, выравнивать там, где надо, профиль. И подготовительные работы, частично уже работать с дорогой самой. Ну и 23-й год — это окончание работ полностью. Но вот в целом при реализации таких проектов и при реализации дорожных работ вот учитывается ли еще и пешеходность, прошу прощения, безопасность пешеходов, и что для этого делается? Обязательно. Каждый год ГИБДД края формирует список мест концентрации ДТП.
передают нам для работы, для того, чтобы мы оценивали те условия, которые послужили причиной ДТП, и для того, чтобы мы их устраняли. В этом году в рамках нацпроекта будет сделано 8 пешеходных переходов. Я объясню, почему может показаться вроде как 1 400 000 будет освоено, и всего 8 пешеходных переходов. Вот на примере улицы Ургальской пешеходный переход на подходе к образовательному учреждению, он не просто пешеходный переход. Пешеходный переход, он будет оборудован светофорами повышенной яркости, так называемый Т7. Это светофор, который постоянно моргает желтым светом. Ну, то есть это будет установлено дополнительное освещение, которое при приближении пешехода, фотоэлемент будет подавать освещение, ну, естественно, в вечернее время суток. Будут сделаны пешеходные ограждения. Будет нанесена разметка износостойкими материалами. И ну, вот весь комплекс абсолютно, так скажем, от бинта до ваты, вот 8 пешеходных переходов дополнительно к уже существующим в городе Хабаровске будут сделаны. Поэтому пока их 8, и работы там тоже достаточно дорогостоящие. Да, да. Хорошо, давайте тогда обсудим еще 2 больших и сложных участка дороги в нашем городе, которые волнуют, безусловно, автомобилистов. Это проспект 60-летия октября и это Павла Морозова. Какие-то работы будут производиться вот до конца этого года? Обязательно в этом году планируется окончание работ по муниципальному контракту на участке от улицы Суворова до улицы Аэродромной. Это касаемо проспекта 60 лет октября. То есть контракт был на 2 года. В прошлом году часть подрядчик сделал согласно графиков работы. И в этом году он все эти работы заканчивает. Именно сделана была часть работ в прошлом году, и автолюбители, так скажем, не совсем положительно к этому делу отнеслись, потому что часть проспекта осталась в грунте. Но не в грунте, я прошу прощения, в щебне. Это снижало где-то скорость, где-то неровности создавало, но это позволит подрядчику максимально быстро закончить работу в этом году. А когда планируется закончить? Ну, как подрядчик, вообще до 1 августа окончания работ, ну, подрядчик обещает закончить гораздо раньше. Ну, как позволит погода, ну, настроен так. По Павлу Морозову ситуация сложнее, там не вся, так скажем, не все вопросы моей компетенции, поскольку к городскому хозяйству вопросы имеют отношение, но тем не менее мы полностью погружены блок дорог в решение вопросов. На данный момент там сложная ситуация, вынуждены были создать бутылочное горлышко, сократить дорожное полотно на 2 полосы, полностью перекрыв фактически 2 полосы, ведущие в город, и при этом организовав движение по встречной полосе. Одна полоса получилась теперь в город, одна из города. Это сделано по одной простой причине. Значит, на данный момент производятся работы по оборудованию приемной камеры на переулке Инском, то есть куда должен прийти коллектор новый, вновь построенный. То есть это, грубо говоря, бетонный бункер размерами 12 на 7 метров и глубиной порядка 7 метров. То есть проводились предварительные работы. Мы пытались избежать вот этого сужения, но предварительными работами, бурением, оказалось, что на глубине 4 метра обводненный песок. То есть если не закрыть дорогу и работать, так скажем, открытым способом, то и экскаватор, и 2 полосы могут, так скажем, в эту траншею уйти. Поэтому необходимо делать, грубо говоря, опалубку этих мест, и экскаватор будет стоять, работать именно на этих 2 полосах, чтобы избежать несчастных случаев. Как только работы будут закончены, мы постараемся максимально, потому что сами по этим же дорогам передвигаемся, максимально быстро убрать все вот эти... Вот Но как есть вы какой-то думаете, новый есть план? надежда, да, вот за лето все-таки успеть справиться с этими работами? Задача стоит... До этого до мая, кажется, да, были до 1 сроки? мая Они задача пока так стоит. сохраняются, эти Так и сроки? сохраняются. Пока до мая. Ну все, ждем. Скажите, ямочный ремонт будет производиться? Обязательно. Традиционный, сезонный? Значит, как производится ямочный ремонт? С наступлением, когда снег уходит с дороги, специалисты управления дорог выезжают на место, это так называемые дефектовщики, проезжают по дорогам, составляют, так скажем, объем работ, понимают, дефектуют каждую яму, размеры, ширина, глубина и тому подобное. Разыгрываем муниципальный контракт, он будет разыгран вот буквально в течение месяца этого на производство ямочного ремонта, и будем производить, как только погода позволит, среднесуточной температуры, чтобы не класть асфальт в воду, не дай бог, и на сырое основание, чтобы потом не выкинуть деньги и не вернуться к этому, возвращаться к этим ямам как можно реже. Ну и вообще это отдельная большая тема для разговора, поэтому в любом случае будем еще с вами встречаться. Конечно, безусловно. Вам большое спасибо. У нас в студии Александр Прохорец, заместитель мэра Хабаровска по промышленности, транспорту, связи и работе с правоохранительными органами.